Мохаве, пустыня Мохаве, и дождь в пустыне Мохаве. Он по пустыне Мохаве едет поезд, поезд едет по пустыне Мохаве. И я говорю по-индейски, потому что тут нельзя иначе. И все это... И вот радуга, радуга светит в пустыне Мохаве. Поедут большие грузовики в пустыне Мохаве. Какие-то американские военные грузовики. И вот солнце заходит уже в пустыне Мохаве. Там, где солнце заходит, там Лос-Анджелес. Какие прекрасные слова пришли мне в голову. И вот надо положить их на музыку кантри. И будет первая песня кантри на русском языке.